Sini. Situ. Sini. So, jadi gue lagi di Almaty. Di sini sekitar minus 20 derajat dan gue lagi ada di ASP Drift Track. Jadi ASP itu banyak tempat latihannya. Dia ada tempat drifting, karting, rally, time attack. Jadi kayak one stop motorsport arena untuk di daerah sini ya. Dan yang menarik lagi di acara ini, ini adalah Winter Drift Battle. Sama kayak WDB, kayak waktu itu gue ikutin di Krasnoyarsk, tapi yang menarik lagi adalah apa? Tracknya adalah artificial ice, yang dimana aspal dibuat jadi ice skating ring untuk winter drift. Ini dia. Jadi ini bakal jadi ini akanlah starting line-nya di sini, langsung ke sana. Jadi nanti ada wall, kita harus initiate through the wall. Dan ini adalah besi-besi yang tadi kita bilang jadi freon. Jadi ini besi-besi ini ada di hampir sekitar keliling track. Dan nanti di pinggiran itu dibuat seperti ice. Jadi dia akan mendinginin ice sampai ke daerah situ. Jadi di bawah-bawah ini tuh sebetulnya adalah besi-besi seperti ini, berfungsi seperti freon. Jadi selain track, dia juga ada hospitality buat orang, buat driver-driver. Ada beberapa hotel di sini. Ada hotel yang memang disewakan untuk penonton dan beberapa driver mungkin yang membawa kru timnya. Dan untung kita dapat hotel yang VIP, pemandangannya langsung ke track. Jadi balkoni kita tuh langsung ke track, bisa ngeliat seluruh track yang ada di sini di ASP. Terus kalau lihat di ujung sana, ini orang lagi pada mancing semua, mancing di danau yang beku. Jadi kayak di kartun-kartun. Lucu banget. Sini adalah tempat fasilitas hospitality untuk drivers. Tapi kalau malam-malam dipakai buat naruh-naruh mobil di sini. Kayak di situ dia ada beberapa mobil dan ada tempat SIM. Di sini ada 2 SIM. Ini SIM ada yang 3 layar, yang curve, dan ini yang di ujung SIM yang bisa pakai motion. Jadi dia ada alat kayak gitu dari SIM Cube. Nah, dia ada alatnya. Oh sorry, ya ini SIM Cube. Jadi ini gerak, kemarin kita udah nyoba SIM ini, seru banget, gerak-gerak. Jadi kayak bener-bener nyetir di dalam mobil. Jadi mereka ada private bungalow buat drifter. Nah ini kita dapet yang VIP. Ini baru jadi. Terus view-nya adalah langsung ke track. Nah ini kamar kita, dan ada beberapa kamar lagi sederetan ini, kamar-kamar untuk VIP guest, kamar hotel. Dan ini adalah view track kita hari ini. Lihat, mereka lagi nge-layout untuk track driftingnya. Dan di sekitar situ tuh harusnya laut, danau. Jadi tapi danaunya lagi beku, dan beberapa orang mancing kalau lihat di situ. Dan situ ada kota-kotanya juga, jadi keren banget pemandangannya. Jadi inilah mobil yang bakal gue pakai, Lada Wagon. Ini Lada yang gerak roda belakang 1600 cc injection. Dan ini salah satu Lada yang lumayan rel karena dia adalah right hand drive. Ladanya setir kanan. Jadi ini basically mobilnya forward auto, dia minta kita untuk nyetirin mobilnya mereka. Basically so fun. 14-inch tires depan belakang, semua super stock. Mobil ini super fun, angle-nya pun juga ada. Jadi benar-benar one of the iconic winter drift car for this season.
Dan ini kurang lebih di dalamnya seperti ini. Kalau untuk yang penggemar Fiat mungkin tahu nih, Fiatnya seperti mirip Fiat 124. Dan gearboxnya adalah dogleg. Jadi ini gigi satunya, ini gigi duanya, gigi 3, 4, 5. Dan mundur. Nah mundurnya emang agak-agak susah sih. Jadi kurang lebih begini dalamannya, simple. Cuman ada bucket seat, steering, dan ada rem tangan di bawah. Mobilnya super simple dan super fun. Tadi kita udah hampir 20 lap di mobil ini dan gak kerasa mobilnya tetap dingin karena cuacanya di luar minus 20. Was fun. Yeah. So you were driving in, is it fourth gear all the time? No, it's a third gear all the time. No, that's third gear. Oh, really? Because that was the second, that's third gear. So yeah, you were yeah, driving yeah. in fourth all the time. My bad. My bad. But it worked out. It was fine. Oke, jadi kita udah kelar praktis hari ini. Nah, first group nanti kita akan latihan lagi. Tadi kita udah nyoba mobilnya, overall oke banget. Ya, ban baru, semua baru. Dan totally suatu hal yang sangat menarik banget, amazing run, amazing vibes, semuanya seru. Ya kita akan coba lagi nanti malam jam 7. Jadi kita akan cari setup mobil lebih tajam lagi. Ada beberapa mobil, ada BMW E30 2 pintu, mahal banget nih kalau di Jakarta. Chasers, ada E36 juga 2 pintu, dan Ladas E46, E36 pakai Star Tires. Ini paling lucu nih, Toyota Starlet Glanza. Jadi dia bikin wing besar banget di belakangnya untuk maybe untuk balance, dan mobil ini cukup lucu karena pendek
Dan ada beberapa mobil lainnya. Dan mostly Lada. Lada lagi. Ini model yang Lada klasik. Hai! Dan E36. Dan ini ada E36 pakai external wing. Jadi dia konsepnya mau kayak wagon gitu. Jadi mereka bikin wing, dan banyak kan kalau di Siberia mobil-mobil Lada yang bentuknya sedan dibuat wing seperti ini supaya dia bisa lebih stabil karena nggak ada, dia nahan angin, jadi belakangnya lebih ada traksi. Ya, jadi kita lagi jalan-jalan ke pedok, lihat-lihat mobil yang lain. Jadi perbedaannya kalau dengan Rusia atau Kazakhstan, dan Kazakhstan, Rusia lebih banyak Ladanya. Kalau Kazakhstan lebih banyak bervariasi mobilnya dari Mercedes, BMW, Toyota. Karena mereka dulunya bisa import mobil Jepang lebih mudah. Dan di sini juga drifting culture ternyata tinggi juga hype-nya untuk yang Drift Winters. Dan ini kalau di Jakarta mahal banget. Ini Baby Benz 180 190E dipakai buat winter drift battle. Dan dipakai stud tires. Dan mobil ini kayak benar-benar dipakai untuk pure balapan. Mungkin karena di sini harganya lebih murah. Jadi kalau mau lihat mesin Lada, nah ini kurang lebih mesinnya kayak gini. Sebelumnya mirip kayak 7K sih. Tapi dia ada yang karburator, ada yang injection. Ini dia udah ganti header. Radiatornya kecil banget karena nggak perlu banget di winters untuk punya radiator besar-besar. Otomatis sudah dingin udaranya. Jadi ini ada beberapa mobil udah ganti camshaft dan beberapa mobil udah ganti internal parts. Oke, sekarang kita mau QTT. Ini dingin banget, nggak pakai helm dulu karena masih ngantri. Jadi ini kita mau QTT. Dapat 2 run hari ini. 1 run pertama dan run kedua kayak biasa, terus ngantri lagi. Jadi wish us the best. Dan semoga kita dapat hasil yang terbaik dan nggak malu-maluin. Amin. Уже сколько можно делать подсказок. Да. Друзья мои, смотрите, Эммануэль Амандио с этой машиной знаком. Значит, он приезжал в город Красноярск, куда его приглашал некто Георгий Чевчан. Значит, Гоча, я говорю, Эммануэль, говорю, а вообще как ты познакомился с Гочей? Что такое? Он говорит, мы с ним встретились в Японии на диване, и в топ-8 я, говорит, выиграл у Гочи. И Гоча меня, видимо, запомнил за это. И потом, говорит, спустя несколько лет Гоча написал Эммануэлю, а не хочешь ли ты приехать и выступить за Forward Auto? И вот у них началась такая дружба. И Эммануэль был, по-моему, даже несколько раз в Красноярске, и на этой машине уже ездил. И он знает, что такое лед. Ему там товарищи объяснили, что, как, куда. И я хочу сказать, что я сел с Эммануэлем самый первый его тренировочный проезд здесь. И он сразу его поехал вот на 90+. Просто сразу и сходу. Это очень профессиональный пилот. При этом, что выдает профессионала? Это невероятное спокойствие. Не только в том, как он выглядит, но и в действиях его. Нету никто дерганий, резких движений нет. Все очень плавно. И с газом также он работает. Плавно добавил, убавил. Очень плавная работа рулем. В итоге классная траектория. И это претендент на самый топ. Окей. Ну, а мы, наверное, больше про вещи приземленные. Да. Вновь напомним. Итак, существовало такое направление в «Жигулях», как «Лада Рива» экспортная. 100%. И они были Пятерочка. с правым... И для дрифта, и, собственно говоря, он тоже вкусил зимнего дрифта в Красноярске. Учителя у него там выдающиеся именно в этой дисциплине. И он выглядит супер убедительно. Супер убедительно. Предлагаю насладиться этим проездом. Вот, видишь, разгон на 3-й передаче, он почти не буксует. Все, включил 4-ю, это я удивительно, он едет на 3-4 передаче. Когда все едут 2-я, 3-я. Вот сейчас Амандио нужно добавить той самой резкости и агрессии, которой не хватило Никите Шикову как судье в первом квалификационном проезде. Посмотрим, получится ли это. Траекторно все делает четко. Ну что, Никита, хорошая перекладка. Вот уже началась более активная работа газом, чем в первом проезде.
возможно, это принесет свои плоды. Посмотрим. 90 сколько там у него было в первом наезде? 90 ровно. 90 ровно, да. Ну, да, то есть, ну, Эммануэль точно может больше. Я, кстати, когда мы с ним познакомились, я брал у него интервью, и, ну, как, это банально, наверное, звучит, но я его спросил, а знает ли он про фильм «Эммануэль?» Вот. И он, ты знаешь, он не знал. То есть я говорю, как? Как у нас вся страна воспитана на этом фильме. Как бы люди становились взрослыми под этот фильм. Как раз становились, да. Да. И я говорю, пожалуйста, посмотри. Вот сейчас я его спросил, но он так застеснялся, я так и не понял. Интересно, что уровень освещения благодаря закату сильно поменялся, и мы можем посмотреть прям ярко. Теперь мы точно понимаем, где предыдущий проезд, а где уже второй. Кстати, очень классно. Вообще, вот вечерние, если есть возможность освещения, что само по себе, конечно, страшно дорого, да, но тут мы понимаем, что люди не про деньги, а про феноменальный результат, да, про возможности, потому что задача у них стоит очень сложная, я про нее говорил, да, то есть как бы сделать так, чтобы про Казахстан все узнали и говорили, и хотели сюда приезжать, чтобы это стало, ну, это должно прям разрекламировать в самом лучшем смысле этого слова республику. Вот пока все идет по плану, все здорово. И соревнования любые, а уж тем более автомобильные, которые вечером при искусственном свете, они выглядят просто заглядение. Это здорово. Ну, как бы марафон невозможно подсветить, да, вот они там бегут 42 километра с чем-то там, 500 метров можно осветить, но дальше все уже, он точно убежит, кабеля такого нету длинного, да, а здесь, пожалуйста, в этом же прелесть дрифта, да, в компактности этого спорта. Вот он, пожалуйста, все у нас перед глазами. При этом в летнем формате дрифта мы уже наблюдали 90... Нормально! Эммануэль! И вот, смотри, Никитос, там он у него сколько отобрал? 5, по-моему, отобрал, а сейчас всего рубль. Всего рубль. Jadi kualifikasi kemarin sebetulnya kita agak main aman sih sebetulnya di run pertama. Jadi kita coba cari ideal lainnya, terus kita ingin tahu karakter penilaiannya gimana, terus out masuk ke 90. Pada saat grup itu sih cukup besar. Tapi pas kita review lagi kayaknya kita masih bisa push untuk 10 besar. Jadi yang run kedua kita agak push pakai gigi 2 all the way supaya dapat angle sama responnya, dan terus out kita dapat 97. Jadi perubahannya drastis banget, dan ya puji Tuhan kita masuk 10 besar overall. Walaupun ini event kedua gua. Собственно, «Жигули» были сделаны из «Фиата». Так вот, он вчера торговался. Ему предлагали за $8 тысяч, а он предлагал 5. Не знаю, к чему там эти торги его пришли. Сегодня уточним. Он хочет по Джакарте ездить на двойке. Посмотрим, как ему удадутся проезды на ВАЗ-2102 по трассе АСП-арены. Пока все происходит очень хорошо. По траектории у нас вопросов к Эммануэлю нет, но я честно скажу, у него самый первый проезд, когда он только сел в четверг, вообще сразу не было вопросов. То есть он так быстро нашел общий язык с машиной, он так быстро адаптировался, что как будто бы он всю жизнь здесь и на ней выступал. Преследователю нелегко. Смотри, пытается догонять, пытается немножечко тестировать, но не удается узить траекторию преследователю. Ему надо было бы заужать траекторию, чтобы догонять, двигаться с меньшим расстоянием, да, с меньшим углом, то есть с большей скоростью. И не получается. Очень большой отрыв. Особенно на финише. Вот сейчас мы видим последнюю. Ну, если у Амандио не будет ошибок, то извините. Крепкое преимущество. Кстати говоря, вот я должен немножечко переобуться. Кто внимательно смотрел вчера квалификацию, Андрея, или это некое волнение, не такое большое отставание было в первом заезде. Поменялись пилоты у нас местами. Андрей Черкашин едет в роли лидера, и при этом Амандио в роли преследователя, и делает это уже с постановки, хорошо, не отпуская, но держа то самое демократичное расстояние. Андрей при этом забирает первую ТГ-зону. Здесь перекладка, и Амандио, как он близко, но при этом дает возможность полностью закончить перекладку своему оппоненту и подъезжает близко, находясь в базе. Вот. У него останутся на двери следы от переднего правого колеса, и это как раз самый восторг, какой есть в дрифте. Потом показываешь, потом вот Андрей будет всем рассказывать, смотрите, вот это, и стирать не будет это с двери. Это мне Эммануэль Амандио автограф свой оставил. Да, прилетал вот к нам из Джакарты и вот расписался. Продолжает Амандио закреплять свою принятую позицию в базе своего оппонента. Здесь потрясающе. Как человек, который лед, я повторяюсь, видел только в стакане, вот такое вытворяет. Ну, это, друзья мои, конечно, талант. Это большой вклад, в принципе, в гоночные автомобили. Это большой вклад в дрифт. И вот
вот он, собственно говоря, вот что творит этот вкат животворящий. Потрясающе. То самый стиль тени. Обалдеть. Снова Өте кәсіби автоспортшы, сонымен қатар біздікіндей өте қалын мұзды көп көрмеген, көп тәжірибесі, мұзда көп тәжірибесі жоқ автоспортшы дегенмен кәсібилік жібермейді. Сондықтан кешеден бері көріп жатырмыз, Амандио мырза тамаша ойын өрнегін көрсетіп жатыр. Сондықтан Иван Буряевқа сәттілік тілейміз. Әрине өте кәсіби спортшымен қарсыласу оңайға соқпасы анық, бірақ та бақ-шабама көреміз. Эммануэль демонстрирует нам широкую, размашистую постановку. ее отрабатывает. Что творит преследователь? Ой. Это кайф. И вот с самого начала, прям вот с первых метров заезда было хорошо, а потом стало сразу не очень. Что случилось там у 95-го номера? Чего он там задумался? СМС пришла какая-то или что там? С работы позвонили? В чем дело? При этом интересно, что мы обсуждали Иван Буряев, представитель команды, которые являются крепкими, сильными ребятами в зимних видах спорта, автоспорта, в частности, Амандио, именитый пилот. И я лично ждал этого. Но вот что происходит с BMW сейчас не совсем. Ну, я думаю, давай мы не будем на этом заострять внимание, но вполне возможно происходит именно то, о чем только что в интервью говорил Дима и Андрей, что при том, что шина у нас моно, но как-то так получается, что действительно есть разница. От покрышки к покрышке существует какая-то разница в зацепе и, как следствие, разница в скорости. Вполне возможно, что просто более скользкое колесо сейчас на машине, но под номером 93, 4-й передаче, в итоге, судя по всему, все время на второй остался. Осы ретте осындай тамаша әлемдік деңгейдегі спортшылардың ойынның тамашалауға ұйытқы болған жандарға алғысымызды білдіріп АСП Холдинг ойын-сауық автоспорт жарыстарын, автошоуларды, музыкалық фестивальдерді, сондай-ақ отандық және әлемдік жұлдыздардың жеке концерттерін өткізуге арналған заманауи отбасылық ойын-сауық кешені. Кешеннің сыйымдылығы 10 000 адамға дейін қонақ үй, мейрамханалар, грэпплинг, су ойын-сауықтары, арбалар, картинг барлығы қарастырылған. Сондай-ақ Фрутта қазақстандық жоғары технологиялық өндіруші компания жылына 900 тоннаға дейін жаңа құлпынай өсіреді. Бүгін біздің тамаша іс-шарада сіздер Фруттадан жаңа өнімді көріп, дәмін таталасыздар. У меня нет вопросов. Это реально можно... Мы могли просто втроем молчать. Да, и это был... Не нуждается в комментариях этот заезд. Вы все видите сами. Вы видите, как Амандио делает синхронные перекладки. Вы видите, как его коллега Эммануэль... Владимир Афанасьев өте жақсы көрсеткіштер көрсетіп жатыр. Дегенмен Амануэль Амандио мырза да осал спортшылардың бірі емес. Сонау Джакартадан келген кәсіби спортшы. Енді бұл жұптық дрифтке болған үміт көп. Өте қызықты болады деген сенімдеміз. Слушайте, я обратил внимание, что Амандио широковато флипанул на постановке, да, как будто заехал довольно сильно на полосу Владимира, и я подумал, отработает ли Володя? Отработал. И, в общем-то, держится молодцом. Не отстает. Какая же магия видеть две двойки в очень похожей расклейке, в такой же... О, негатив, ты что творишь? Бери. Возле судей, говорит, держите. Да ты даешь вообще. Ну, казал... Я вам скажу так, товарищи. Мы вот тут сейчас сидели, обсуждали, там, кто на кого ставит. И как будто мой коллега Андрей уже отправлял на репетицию Владимира. Говорит, у него сегодня концерт, ему нужно немножко, так сказать, отдохнуть, там, как бы сил поднабраться. Вот это сейчас вообще не вовремя, конечно же, да. Вот, нормально. Позиции Владимир Афанасьев в роли лидера. Посмотрим, как он сейчас флипанет. Да, а мне кажется, вот где-то сидит этот момент. Сейчас я тебе... Нет, он ровно по своей дорожке это сделал. Да. Это очень близко. Близко к бетону, замечательно. Широко, к первой зоне подъезжает великолепно, нет вопросов. Перекладка. У меня к Владимиру вопросов нет. Амандио как будто осторожничает, да? Да. Как будто бы он... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я такого от Эммануэля за все 3 дня, что он катает, не видел. Что вот так у него уплыла мордашка. И вот такое фактически выравнивание случилось. Это как будто бы... Такое выравнивание как будто тянет на... ОМТ сейчас могут потянуть.
Ну, посмотрим. Заезд еще. Ладно, он, закончен. да, я тороплюсь, я знаю. Финалочка. И... Ну, в принципе, Амандио красавец, Владимир одним колесом за пределом трассы. Но смотри, не ложится, да, Амандио? Да. Сохраняется это расстояние. И непонятно, то ли он так аккуратничает, то ли действительно он не догоняет. как будто бы Амандио... Ой, запоздалая какая-то... Oke, jadi ini dia kita top 8 finally overall di Winter Asia Drift Show. Dan thank you buat mobil ini udah bawa gua balik lagi nunjukin kalau kita bisa nyetir di winter. Ya walaupun tadi ada mistake dikit, ada under. Jadi di sini itu perbedaannya kalau di aspal kita tahu konsisten dari aspal, heatnya, panasnya. Cuma kalau di es dia lebih kayak siang dan malam itu udah totally beda karena esnya mungkin malamnya udah gembur, terus siang masih agak flat, agak keras. Jadi kita tadi ada sedikit under di depan, di belakang tadi pas kita chasing, dan ya nggak apa-apa. Ini great achievement buat gua kali ini buat bisa battle di salju, dan mudah-mudahan next round kita bisa lebih lagi dari ini, kita belajar banyak lagi hari ini. Jadi konsep event kali ini kita belajar untuk gimana handle mobil winter, mobil salju, dan ya mudah-mudahan kita dapat kesempatan lagi untuk bisa datang ke sini buat round 2. Thank you guys.